Всем привет! В прошлом ролике рассказывал о стуке задней подвески. Я поменял бублики амортизаторов, но стук не ушел, также продолжается. Но решил проэкспериментировать. Вчера, ездил на работу, откинул сиденье. Вот. И поехал на работу. И шум у меня ушел. Скрип, стук. Вот. И решил на вот эту петлю намотать изоленты. В общем, на калинах это распространенная проблема. Вот. Посмотрим, что будет дальше. Получается, что вот эти части, когда едешь по неровной дороге, она чуть бьется, и получается и скрип идет, и стук задний. Кажется, что это все происходит в задней подвеске. На самом деле дело вот здесь, в задней полке получается. Так что, если у кого такая проблема, попробуйте для начала просто откинуть сиденье, как сделал я, и понаблюдать. А потом уже намотать вот сюда побольше изоленты. Вот. И посмотреть. Все. Всем спасибо. Кому ролик был полезен, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем добра.